я сейчас смотрел эти фильмы, сам вспоминал, как сам был в горах, как начинал как альпинист-спортсмен, но вот потом пришлось с горами завязать, не дает покоя все. Вот. В общем, мы продолжим. Для исполнения следующей композиции мы приглашаем на эту сцену Константина Хлызова. Встречаем. Добрый вечер.
гордости, ни обиды. Есть только северный ветер, и он разбудит меня. Там, где взойдет звезда Эваида. Спасибо, Константин. Ну и завершим свое выступление в этом блоке всем известной композицией.